Ну, опять-таки, метод кнутая пряника. Как бы плетка здесь выпала, но при этом как бы и собака и дерево. То есть все равно как-то... Как я говорю, пиздит-пиздит. Угу. При этом все как-то пытается там что-то где-то. Ну, что такое? Тихоря может. Вот они уже делают так же про я не знала. Я даже уже об этом думаю, знаешь. Может, как-то уже там пытаются Зеленские сами по себе как раз там, видишь, как оно, то, что нам и падало, что там в начале июля, в кон конец июня, а к начало июля какие-то там будут уже движения по переговорам. Ну, это понятно, да, типа, что тишина такая была. Это переговоры все. Все от переговоров, видишь, зависит постоянно. Про ракеты, секундочку, да. Угу. Ну, карта ключа падает. Карта гроба, блядь. Ну, я не знаю, как потрактовать. Ну, и воздух. Да, и карта змеи, да. Да, ракеты. И крест. Самые худшие карты, которые могли быть, они выпали. Да, такое. И карта кольца. Карта кольца означает здесь, что они, сейчас у них такая тактика, то, что по карте, что там, мы это говорили. Ээээ, типа, я людям говорю, я еще до того, как новости вышли, говорила, что карта шута. А карта шута по стратегии означает, что, говорю, вы выходите из закрытий, ракета летит. Тревога закончилась, ракета, ну, то есть ты понимаешь, да, либо нет тревоги, ракета летит, то есть такое. По-скотски, как, как, э, как крысы они поступать будут. В принципе, это произошло, потом новости начали писать. Но карта кольца в данном случае означает, как четверка, четверка пентаклей по Таро э, со всех сторон. Кольцо. То есть они ракетами как обстреливают сейчас, вот так вот. Тупо кольцо, понял, берут, делают просто. я не знаю, что это за тактики у них такие. Ну. Но... Да, да. все все на липень месяц дуже ймовірне сценарий, я так понимаю. Ну, смотри, по игральным, по игральным картам десятка пиковая, эту спиковую все равно падает по обстрелам. По второго тоже плохо. Ну, давай по Линерману еще посмотрю. Покажите мне июль. Опасности обстрелов. Насколько плохо все будет. Покажите карту. Украина. Карта вот книги. Карта книги всадник, смотри. Карта крыс. Э, карта книги. Уже говорится о том, что много будет попаданий. Это универы. Библиотеки и так далее. То есть мне, когда я делал прогноз на своем канале, падало что-то связано с украинскими вот этими всякими, ну, украинские эти, как они называются. Памятки. Понял? Угу. И потом, когда полетела по западной Украине, я так сижу и думаю, блин, а оно же реально связано? Все, там же наша культура, по сути, Западная Украина. То есть вот что понял, показывают. И карта всадника, и карта крыс. То есть карта всадника говорит про э, дороги. Дороги, перекрестки, мосты и так далее. Все, почему идет движение такое. Тут карта всадника, трассы и так далее. Карта крыс, вот. Да, то есть сейчас карта... ему верно, дети. что... Смотри, так, снова так, дети так, так, под так. карта ребенка, дети. Ну, то есть ничего не меняется, да? У нас карта сердца, ключ, Ключ, гора. Кстати, я думаю, что по Западной Украине Україні вот опять карта горы. видишь випала карта гори. Снова Западная Україна будет страдать в іюлі. Ты станешь справді найбільш небезпечним місцем в Україні. Так. Я не думаю. То есть, ви карта падає хма... ну Клаус, до да, Хмари. тучи. Я уже забыла, как на русском будут хмары. Хмары. Это приятно, ты понял? То есть, ну, интересно, ладно. Короче, медведь падает, и карта якоря. Вот, нет. Нет, карта медведя, она уже покрывает. То есть она уже говорит о том, что у нас достаточно все равно будет защиты всегда в Киеве. Нет. Нет, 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 нет. А касательно... О, я ответила на два вопроса твоих. Про захвост, mm -hmm. попади, пожалуйста, ломать, Это фигня полная. Опять якорь, всадник. И снова, все равно, якорь, всадник и медведь. Нет. Все равно найдется возможность Киев защитить всегда. Что Киев это столица. То есть я бы... А какая вообще, какая область самая опасная? Будет, в принципе, в ближайшее время в Украине. А я поняла. Дом, звезда и ключ крест Ну, звезда у нас, если мы если мы э, Таро миксуем с Ленорманном сейчас, то звезда это у нас Запорожская область, все-таки Запорожье. Что звезда она показывает именно атомную станцию часто. И карта ключа, видишь, падает. Короче, те места там, там, где у них есть сейчас ключ от города. То есть, по сути, Запорожская область, да, это Херсонская область. Харьковская область, Донецкая Луган, ну, все-таки звезда я трактую, если это берем, я трактую это больше, как Запорожье, всегда. Звезда. Да. На Киев звезда не выпадет. Но карта дома падает, потому что, ну, Украина это дом. То есть это не на Киев, конкретно понял, выпала. То есть, по Ленорману, вот карта гор это западная регион. Я уже поняла, что недавно мы раскладывали, выпала карта горы. Я думаю, что это? Что это за обстрел такой, что это за гора? Проигралась так, что на Запад летели все ракеты. То есть карта горы это уже, я уже поняла, по Ленорману это западные области. Понял? Я думаю, что карта рыбы в Линормане. Линорманду она не брала, кстати, да, в прогнозы. Mm -hmm, карта да. рыбы в Линормане в данном случае. Ну, смотри, если, допустим, в, когда я смотрю здоровье, понимаю, что карта рыбы это мочеполовая система у человека, да, жидкость, то тут в данном случае, я думаю, это все же связано с, ну, не знаю, что там есть в этой станции. Там же есть жидкость в ней. Фрейзер и так далее, как оно называется да. правильно. Вот эти вот все, вот с этим связано. Не единожды показывала уже какая-то проблема с какой-то консистенцией и жидкостью на станции. Утечка. То есть это может быть ну, радиацию, наверное, показывает, понял? И угу. карта гроба. То есть всегда будет показывать, пока идет война, по атомной станции загрозу. Но я пока сны никакие не видела по атомной станции. Я сразу скажу. То есть я, я просто уже всегда как себя успокаиваю. Я думаю, так. Если же у меня... Ну, если же мне, знаешь, там даже элементарно, когда к монастырскому недавно ходила, он сказал, что будет самолетом, в самолете mm -hmm. пойдет, да, какой-то упал самолет через три дня. То есть я думаю, что у меня хорошая связь с мертвыми. Если бы была какая-то реально загроза, прям жуткая от станции, пора бы уже было бы уезжать, бы или что-то там предупреждать бы, я бы сказала. То есть я все равно жду, что если будет касаться жизни, прям я всегда успею выйти и людям сообщить об этом. То есть я на это реально рассчитываю, надеюсь. То есть пока я ничего такого не видела, и слава богам. То есть когда Чернобыльская станция была, она приснилась заранее, помнишь? Так, так. Это помню. было заранее. То есть это не было там... Они дают всегда возможность подготовить, ца, подготовиться. Понял? Поэтому пока нет. Ну, хочеться вірити, що і не побачиш таких сильных. Я тоже таких, хочу которых, вірити, не це, буде чесно. Я вже так, навіть так. не знаю, але блин, скільки мені вже скільки казало за три роки, я думаю, що все воно збувається. Мені здається, що мертві вони зарані скажуть точно. Это, ну, это уже прям проверено, понял. Они ж, как бы не враги. Мені. Наоборот. Они за те, щоб у мене все хорошо було, и в принципе, ну, как бы у меня у моих близких, ну, я не знаю, я считаю свою аудиторию своей семьей, поэтому я считаю, что моя семья, да. Ну, У них тоже все хорошо должно быть. Я в это искренне верю. И меня, я, я знаю всегда, я знала всегда, я всегда это мертвым говорила. И на Байковом тоже кладбище. Я знаю, говорю, что вы не предадите никогда. Вы не такие, как они, говорю. Вот у вас, от вас нет зла и нет предательства. Я знаю, что они скажут мне. Про какую-то опасность смертельную. Если что-то будет, я выйду и заранее скажу об этом. Дай Боге, чтобы я это не видела. И пока я не вижу атомной станции, пока ничего такого не снилось. Единственное, что нам это показывали, я уже просто говорила вчера, но я пока не разобралась с этим. Это вот эта семерка. Везде семерки, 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 семерки. Я даже вышла в эфир, мы там типа говорили, я не увидела, там 17-17 было на экране. Ну, то есть, что такое? В чем эти семерки, в чем проблема? Но она не радует меня особо, потому что я знаю последствия потом. Э -э по обменам до 10 июля должны, там вроде гробы падали. То есть должны мертвых сначала вернуть. Все, что последние мне давали по этим вот э, предсказаниям, это мы говорили, что кого-то в Крыму убьют, каких-то генералов, там реально да. сегодня будут какие-то новости. Так, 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 я читала. Угу. Да, мне там уже кидали, но я так я это не выставляю, меня чисто в группу только выставила, в Инстаграм не хочу. Э, что еще хорошего? Да ничего хорошего, что Монастырский мне говорил про самолет, но это плохое. Угу. А что там уже за ЗС выбухнуло, я не поняла. Это сейчас? Зараз у да, меня ничего не появлялось. Кидали в Житомирской области, какой-то грипп уже там. До речи, дуже багато в мене питань, які стосуються Житомирщины, які зараз загрози. Мне не нравится этот кривой рог вообще на июль. То есть я когда кривый угу. рог настраивалась смотрела, там мне предложили свечка. Сразу поняла, это что будет в июле какой-то такой плохой обстрел кривого рога. Но там как-то падало параллельно, что, может быть, что связано, типа, как повторят паутину какую-то, что-то будет такое, типа, похожее. Типа, уже Россия будет на территории Украины. Не, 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 мы, мы, мы. А, мы, повторим. А Они, типа, обстреляют, да, что вот такое, но не знаю, мне как-то не нравится. И по Сумщине, когда смотрела, по Сумам тоже. Мне не нравится. Вот прям показывали ту же самую улицу, куда уже были прилеты, эти люди загорели в этих автобусах. Вот то же самое. Я не знаю. Кто нас спросил? Про Житомирщину. Карта дерева. Птички. Тут карта от этот падает, типа корабль, щип. Я думаю, что тут касательно... Во-первых, будет снова какая-то херь, связанная с этим, с Чернобыльской станцией, может быть. Вот карта звезды, здесь карта дома, опять Чернобыльской станция. Это июль. И, может быть, новости про там дороги выпали. Я думаю, что могут быть новости про наступление Ждомирской области снова, но я пока не вижу ничего такого опасного, прям чего-то. То есть могут быть какие-то новости, может, какие-то дорогешники или что типа того, или снова будут накаляться. Понял? Накаляться, все, что белорусы собрали там какие-то эти... Ну, забейте на это пока что. Кременчук. останнім часом постійно под обстрелом. Какие прогнозы для этого места? Ну, по крайней мере, чего я вчера смотрела, типа там я примерно понимаю, куда они били, но я просто не могу это говорить. Так. У них целенаправленно было, типа, куда они били. Э -э вот. Специально было сделано. цели точно знают, про я что. Я думаю, да. Да. И прям вот, вот это из-за этого было. То же самое, что а, всегда это. они говорят про стара Константинов. Но я не могу, mm -hmm. как бы, ничего нового ответить, потому что, ну, понятно, они куда не бьют. То есть тут. Э -э что мне говорить? Також просили подивитися Лубни теж Полтавщина. От підписник казав, що самому йому постійно сняться сни про велику кількість ракет і шахетів над містом. Поки клевер падає. Ну, карта Єдине, що ну, карта ліси і карта Сергій, про і нав... ключ це про наводчиків. Тут, конкретно, про наводчиків говориться. Тут не говориться про обстріл, а про наводчиків. Очень много в городі наводчиків. Сердце и леса, и ключ еще падает. Запрослевает информацию. Вам бы наводчиками заняться.